Так, ребятишки, единственное, надо помнить, что ветки сами по себе гореть не будут, поэтому их надо чем-то пропитать. Либо парафин туда накрошить, либо смолу положить, либо проложить. Можно порох, но он высыпется, либо проложить волокнами вот коры, птичьим гнездом, там чем-то, ну, короче, волокнами. Понятно? А может, значит, варить яйца птичьи? Чем ты его поджигал? Зажигал? Так, видите, что горит? Давай пойдем купаться. После занятий. Мальчишки, костер видите? Теперь смотрите, какое преимущество. Значит, опасное. Возьми вот плоский камень маленький, положи сверху. Вот он лежит, да. Аккуратненько положи. Понятно, он у нас сейчас на тоненькой ножке стоит, но тем не менее. Суть здесь в чем? Вот вы кладете сверху камень, но поток воздуха снизу есть. То есть, в смысле, вы его до конца не... Ну, сейчас немножко готов наклонить, лампу держи. Суть в чем, что он не гаснет. Понятно? В этом вся и фишка этого костра. То есть, у него хороший приток воздуха. Это фактически шалаш, только связанный в параллельку. Понятно? Вот. Офигенная штука. Если вам необходимо прям... Ну, не хочется из тяжелых дров что-то делать. Собирайте вот такую горелку себе, и на ней можно готовить еду. Единственное, помните, между веточками надо проложить горючий материал. То есть, либо заранее смоченные в масле или в парафине тряпочки, либо сухие волокна, то есть кора там и так далее, и будет у вас счастье. Или самый Также надо быть крайне аккуратным, чтобы это все не упало, не сломалось. Еще не агрессивно. Но давайте так, ребят, просто надо помнить, что нижняя ветка должна быть толстой. Я для упрощения показал ее тоненькой, да? Но она должна быть толстой. Так, всем понравилось? Да. Прикольно? Да. Кому нет? Всем прикольно, молодцы. Голос такой строгий. Кому нет? 5 нарядов не очереди. Родители будут смеяться от хохота. Ладно, мальчишечки, молодцы. Значит, теперь даю задание.